Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я вам расскажу о способах борьбы с храпом. Всем нам нравится такая реалистическая картинка. Человек спит, спокойно дышит, дыхание его размеренно и еле слышно. На деле же далеко не у всех такое легкое дыхание ночью. Увы, люди храпят. Храпят, к сожалению, не только мужчины, юноши. Храпят и женщины, и девушки, и даже дети. Храп мешает всем, и самому храпуну. Сколько энергии зря за ночь тратится. Утром бывает даже горло побаливает, да и более серьезные проблемы со здоровьем могут во время ночного храпа настигнуть. А уж про то, что храпящий человек мешает всем окружающим, и говорить не приходится. В общем, храп – это просто бедствие. Какие же методы избавления от этой напасти существуют? Про такие вещи, как не употреблять алкоголь, не курить, не переедать и говорить не будем. Это само собой разумеется. Но часто храпят и стройные, и не пьющие, и не курящие. Существуют специальные упражнения, которые укрепляют мышцы ротовой полости. Если хотите не мешать спать себе и своим домочадцам, придется позаниматься, потрудиться. Первое упражнение – максимально выдвигать язык вперед и вниз. В выдвинутом состоянии удерживать в течение 2 секунд. Выполнять по 30 раз утром и вечером. Кстати, это упражнение спасет и при первых признаках начинающейся ангины. Чем объяснить такой эффект, не знаю. Второе упражнение – нажать на подбородок рукой и с усилием перемещать нижнюю челюсть вперед-назад. Выполнять 30 раз утром и вечером. Третье упражнение – сильно зажать зубами, удерживать 3-4 минуты деревянную или пластиковую палочку. Выполнять непосредственно перед сном. Кому-то помогает выполнение одного упражнения ежедневно, 3 раза в день по 30 раз произносить с усилием звук «и». Конечно, делать это нужно продолжительное время, пока мышцы гортани не укрепятся. Также можно не лишним будет закапывать на ночь перед сном растительное масло в нос, лучше облепиховое, но можно и оливковое, льняное и другое, какое у вас окажется под рукой. В аптеке продаются специальные приспособления, которые на ночь помещаются в ротовую полость. Они немного сдвигают язык и мягкое небо. Это позволяет держать дыхательные пути открытыми. Или еще есть пластинки от храпа, которые крепятся на нос. Расширяет ноздри, дыхание становится свободным, и человек спит спокойно, без храпа. Если я вам чем-то помогла, то ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал и будьте здоровы!